не матюкайся. А вот это два куркуля в голодный год сидят. Приехал тут какие-то. Вот они. Морды наели. Морды, о, какие круглые. Так, конечно, так питаться-то, о. Ё-моё, хорошо хоть на хвост упаду. Со своей корочкой хлеба. Но зажаренная. Вот. А 100 грамм наливай. Есть. Да вон целый водоем. Там таким и похмеляйся. Блин, что-то у меня уже слюни потекли. Так и надо чай поставить. Есть кружка.